Керамика? Нет, это картон от яичных лотков. Сегодня создадим держатель для полотенец с оттиском живых трав. Основу делаем из гофрокартона. Чтобы держатель был устойчивым, я утяжеляю дно металлическими грузиками от старых штор. Измеряю окружность. Вырезала полоску гофрокартона по длине окружности. Чтобы гофрокартон не размок и не потерял форму, я полностью оклеиваю его малярной лентой с двух сторон. Двойная защита поможет сохранить идеальный цилиндр до полного высыхания. Здесь тоже необходима защита. Крафт-бумагу получаем из пакета. Стык между боковиной и дном необходимо закрепить. Крафт-бумагу удобно клеить на клейстер. Клей из муки и воды. А пока сохнет, приготовлю папье-маше из яичных лотков без клея ПВА. Заливаем кипятком, оставляем часа на 2-3. Измельчаем блендером. Полстакана холодной воды, 3 полные ложки муки. Как следует размешиваем. Ставим массу на огонь. Когда закипит, добавляем клейстер. Варим на среднем огне минут 10, непрерывно помешивая. Снимаем с огня и снова блендер. Откидываю на дуршлаг, даю жидкости стечь. Слегка отжимаю. До такой консистенции. Берем небольшое количество массы по мере надобности и добавляем сухую гипсовую финишную шпаклевку. Рулон полотенец заворачиваю в пленку и вставляю внутрь, чтобы заготовка не деформировалась при сушке. Наношу не толстый слой массы папье-маше. Эта масса очень пластичная, она хорошо выравнивается и не требует шлифовки после высыхания. По консистенции такое папье-маше напоминает бумажную глину. На канале есть еще рецепты массы папье-маше с различными добавками. Ссылка в описании под видео. Вертикальные кромки должны быть тонкими. Наношу на руки жирный крем и разглаживаю поверхность. Теперь самый интересный момент. Оттиски. Подойдут любые растения, имеющие плотную структуру и рельефную поверхность. Растения не должны быть сухими. Полевые травы оставляют неповторимый след. Важно плотно прижать каждое соцветие, чтобы после сушки рисунок был глубоким и четким.
всегда есть возможность добавить. Отправляем на просушку. А пока сохнет, я беру самозатвердевающую массу для лепки терракотового цвета. У меня она изрядно засохла. Заливаю водой и оставляю примерно на сутки. Получившаяся масса не должна быть слишком густой. Наношу как краску мягкой кистью. Масса даст тот самый природный цвет глины. Внутреннюю часть держателя оклеиваю тонкой бумагой и клеем ПВА, разведенным водой. А когда высохнет, точно так же покрываю терракотовой массой. Кромку смачиваю водой и выравниваю, разглаживая ее при помощи массы для лепки. У меня марка Джови. Покрываю акриловым лаком. Темно-коричневую акриловую краску развожу водой. Заливаю рельеф. Оставляю подсохнуть на несколько минут. Стираю сначала бумажным полотенцем, затем увлажненной тряпочкой, движения скользящие. Если что-то не получилось, всегда можно повторить. Добавила краску и на кромку. Финальный аккорд – лак по металлу. Это атмосферно стойкий лак. Всего один слой, а эффект как у настоящей поливной глазури. Также подойдет яхтный лак в 3 слоя. Когда-то в школьной мастерской я учила детей работать с настоящей глиной. Сейчас печи для обжига у меня, конечно, нет. Но любовь к керамике осталась со мною навсегда. Сегодня я делюсь с вами секретом, как создать благородную фактуру из самых простых материалов. Окружайте себя красотой. Ваша Лена.